Привет, это канал I Like Pet, и в этом ролике мы подробно расскажем вам про уход за West Highland White Terrier. Забавный внешний вид, дружелюбный характер и море энергии – все это об West Highland White Terrier. Эта декоративная порода способна влюбить в себя любого. При правильном уходе и внимании со стороны хозяина эти собаки могут стать идеальными домашними питомцами. О каких особенностях ухода важно помнить при содержании West Highland White Terrier? Чему стоит уделять особое внимание? Итак, представляем вам 5 особенностей ухода за представителями породы. Уход за шерстью West Highland White Terrier несложен, однако имеет свои нюансы. Специалисты рекомендуют ежедневно чистить шерсть питомца специальной щеткой. Водить на груминг представителей породы можно раз в 3-4 месяца, а вот купать West Highland White Terrier рекомендуется по мере загрязнения. Уши, глаза и зубы West Highland White Terrier нуждаются в особом внимании со стороны хозяина. Представители породы склонны к ушным, глазным и стоматологическим заболеваниям. Уши, зубы и глаза собаки нужно регулярно осматривать на предмет загрязнений и чистить. Питание West Highland White Terrier должно быть сбалансированным и разнообразным. Кормить питомца рекомендуется 2 раза в день, утром и вечером. Также важно, чтобы у представителей породы всегда был доступ к чистой воде. Из натуральных продуктов West Highland White Terrier больше всего придутся по вкусу нежирное мясо, яйца и крупы. Воспитывать West Highland White Terrier необходимо с самого детства, иначе питомец может вырасти своевольным и непослушным. Представители породы обладают сильными лидерскими качествами, поэтому важно завоевать доверие собаки, при этом показать, что хозяин главный. Для West Highland White Terrier крайне важны физические нагрузки. Это очень активные собаки, которым нужно выпускать свое море энергии. Специалисты рекомендуют выгуливать представителей породы 2 раза в день, каждый раз минимум по часу. Также важно не забывать включать выгул, элементы игр и дрессировки. При правильном уходе со стороны хозяина West Highland White Terrier способны стать лучшими компаньонами для своего владельца. Средняя продолжительность жизни представителя породы составляет 13-15 лет. О других полезных правилах содержания домашних животных вы можете узнать на нашем сайте. Подписывайтесь, читайте и смотрите нас. Мы также представлены в социальных сетях. С вами был ilike.pet. До новых видео!